Ну, я пока начну представляться. Меня зовут Евгений Яковлев, я глава детского офиса Sigma Software. Я хочу в первую очередь поприветствовать вас всех и сказать вам большое спасибо за то, что вы сюда пришли, за то, что вы пытаетесь достичь чего-то, за то, что вы учитесь правильно. Я попытаюсь еще немножко рассказать про то, что как я вижу, как мои коллеги видят, как надо учиться, как надо развиваться как разработчик. Разработчик стартапов либо чего-то еще. Я постараюсь немножко рассказать про нашу компанию, зачем мы помогаем, зачем мы помогаем стартапам, зачем мы помогаем студентам. И постараюсь рассказать вам, чего же вы можете получить от нас какую помощь и, может быть, дать вам в конце немножечко каких-то советов. Кто вообще знает, что такое Sigma Software? Кто сталкивался с компанией Sigma Software? Ох ты, смотрите, как надо руки. Так, руки. Вы знаете? Вы знаете? Я буду раздавать конфетки по дороге, чтобы вам было немножко веселее. Держите, целый вот, немножко оживились. Давайте я угадаю, какой нам еще переключать угадал. Немножечко о компании Sigma. Мы в Украине уже больше 13 лет. С 2006 года украинская компания стала членом Sigma Group. У нас больше 450 человек, у нас очень много локаций. И Львов, Варшава, Харьков, Одесса, Санкт-Петербург. Мы стараемся быть инновационными. Мы очень любим стартапы на самом деле. Последние несколько лет мы участвуем в очень в многих стартапных начинаниях. И стартапы со стороны студентов для нас это очень интересно. Мы готовы вам помогать, мы готовы участвовать в ваших начинаниях. Мы готовы помогать не только вашим ивентам. В конце вы увидите мои контакты, если у вас будут какие-то вопросы, если у вас будут какие-то пожелания, предложения. Может быть вам нужна будет какая-то моральная помощь. Мы всегда надо ее оказать, мы всегда надо поговорить, посоветовать, о чем-то пообщаться. Ну, я вижу здесь много знакомых лиц, и, наверное, ребята не дадут соврать, чтобы мы никогда не закрывали наши двери и говорили, мы с вами говорить не будем или еще что-то такое. Давайте начнем говорить о том, зачем мы тут и почему мы вообще помогаем студентам и какой помощи вы можете ждать от нас. На данный момент... Только в Украине мы кооперируем с 13 образовательными заведениями. Это университеты, это академии, это местоположение разное. Это Харьков, это Одесса, это Киев. Сейчас мы начинаем, ищем возможность помогать ребятам и студентам во Львове. Во всех локациях, где мы присутствуем, мы стараемся как-то помочь студентам, потому что мы прекрасно понимаем, что без двусторонней беседы, без беседы бизнеса с людьми, которые потом придут работать в этот бизнес, вне зависимости, придете ли вы работать к нам, или придете вы работать в какую-то другую компанию, или основите вы свою, все равно это, от этого получат выгоды все. Потому что от такой коллаборации, на самом деле, один человек может там, внести 100% своих сил, второй человек может внести 100% своих сил. Но если они работают вместе вдвоем, это как пример аппарата с Кока-Колой, который, если продает один, он продает 100 банок. Если продает два рядом, они продают 350. Вот точно так же и мы. Если мы научим вас, если вы научите нас чему-то, то, то эффектов для всех будет намного больше. Поэтому мы стараемся помогать с самого начала. Что мы, чем мы помогаем студентам и на что вы можете в какой-то мере рассчитывать и спрашивать нас, возможно ли это. Я не говорю, что мы, допустим, сделаем политичную практику для всех студентов Украины. Все равно у нас есть какие-то там помещения, какие-то ограничения. Но рассчитывать на прохождение практики на территории компании Sigma, в Харькове, в Одессе, в Львове, в Киеве, можно. Об этом можно спрашивать, об этом можно писать нам, об этом можно с нами договариваться. Рассчитывать на какие-то мастер-классы. Мы немножко разговаривали сегодня с преподавателями, с вузами. На это рассчитывать от нас можно. Если у вас есть интересные темы. Если у вас есть интересные вопросы. Допустим, вы можете прислать там два десятка вопросов в облаке каких-то единичных знаний. Допустим, мы хотим знать что-то про клауд, какие сейчас там последние технологии. Или мы хотим знать что-то, как правильно учиться. Или мы хотим знать что-то Java, .NET, QA, все что угодно. Присылайте вопросы, мы постараемся организовать человека, который придет к вам в течение часа, полутора, двух, расскажет вам, ответит на ваши вопросы. Это будет очень качественный, хороший технический специалист, который подготовится, который сможет вам это помочь. А, возник, часто возникают вопросы у вузов о пересмотре программы образования. Что же в ней можно делать? А, мы очень часто помогаем, мы помогали с этим в Одессе, мы помогали немножко политехническому университету, мы помогали Академии Шах, мы помогали с этим в Харькове у нас есть успешные примеры работы с этим. Точно так же мы можем, и делаем это, кстати, на нашем сайте, поделиться с вами какой-то программой обучения по какой-то определенной специальности. Допустим, вы хотите стать Java-специалистом, и вас больше ничего не волнует. У нас уже есть готовые шаблоны, чего бы вам стоило подучить, чего бы вам стоило подчитать, как это проходить, как этим заниматься. Хотите, пользуйтесь, хотите, спрашивайте нас. Интернатура. Это, по сути, на данный момент в Одессе, по-моему, 7 человек проходит интернатуру. Это трехмесячная программа, которая поднимает вас на уровень уже живого разработчика, маленького, юного, джуниор-разработчика. Но опять-таки на нее можно рассчитывать, достаточно опять-таки написать e-mail, написать, друзья, я хочу в интернатуру, я вот такой красивый, я ничего не умею, или умею это, или умею это. И с вами по-любому свяжутся, с вами поговорят, и вы можете рассчитывать на какую-то интернатуру. Сейчас мы стараемся помогать некоторым вузам обновлять их материальную базу. Это, ну, это точечные случаи, но опять-таки мы стараемся отремонтировать какие-то классы, мы стараемся помочь вузам материально, чтобы вам, студентам, было удобнее учиться, чтобы преподавателям было комфортно преподавать. Раз в год в Харькове и Одессе, сейчас мы будем расширяться до, наверное, Львова и Киева, мы проводим трехмесячную Agile практику. Agile это такое очень брендовое название, распространенное. Эта практика позволяет вам поработать в реальных продакшн проектах. Проекты повторяются год от года, иногда добавляются, ну 4-5 проектов добавляются каждый год, но в основном это те проекты, которые мы встречаем в запросах наших кастомеров, которые мы можем поделиться с вами. В течение трех месяцев вы работаете на этих проектах, получаете опыт, публикуете. Я тут разговаривал с организаторами. Один из проектов, который в этом году у нас закончил, это довольно интересная игра, которая сейчас ищет там своих издателей. Вы можете использовать это как портфолио, вы потом можете продавать этот проект, мы на него не претендуем, мы просто вам помогаем, мы советуем, мы говорим, как это сделать лучше. Есть технические специалисты, которые помогают наладить вам процесс, наладить разработку, полюбивать участвовать. Мы участвуем в ярмарках вакансий, в студенческих мероприятиях, как вы видите, мы участвуем в эти евреи, мы стараемся помогать и в этом. Ну и помогаем, если вам надо, опять-таки это вариант мастер-классов, есть такие понятия, как Юзер-группы джавистов, допнетчиков и дизайнеров, если вам нужны спикеры, если вам надо что-то помочь, раскрыть какую-то тему, пишите, мы постараемся помочь. Я не обещаю, что это будет, вы напишите, сегодня, завтра приедет спикер от нас. Допустим, очень простой пример, у нас критичная была очень юзер группа для дизайнеров, у нас есть один очень, очень уважаемый в Украине IT-специалист, занимающийся юзабилити, это очень модная сейчас тема, его пришлось резервировать в течение четырех месяцев. Но он приехал, в Одессе недавно рассказывал, у нас был аншлаг на его мероприятие. Что же касается стартапов. Простой пример. Если у вас есть какие-то вопросы по стартапам, я опять-таки не обещаю, что мы моментально вам по ним ответим, но здесь небольшая такая статистика. Мы последние два с половиной, три года очень много работаем со стартапами. Очень много работаем с американскими стартапами, немного со шведскими, немного с европейскими. Весь наш офис в Сан-Хосе нацелен на американские стартапы. Мы помогаем, мы знаем, как работают стартапы. Если у вас есть какие-то вопросы, если этот вопрос, конечно же, не потребует у нас, как в первом пункте, 10 тысяч часов работы, то мы с удовольствием вам поможем, с удовольствием вам подскажем. Если вы нашли себе таких фаундеров, заработали 16 миллионов и хотите продолжать свой проект, мы готовы работать с вами, помогать вам. Мы знаем все про стартапы, знаем, как с ними работать. Мы работали с медиа-стартапами, мы работали со стартапами с Big Data, с Ажуром, с Cloud, с Hadoop, с разными технологиями и разными решениями, кому-то, если не видно. Опять-таки, мы готовы вам помогать. И следующее. Ну, я обещал, что я дам какие-то best practice, немножко советов, так как вы все претендуете ну, на модель стартапа, мне бы хотелось, ну, допустим, в этом году я общался, наверное, с двумя сотнями студентов, причем практически со всеми лично, которые пытаются разработать какие-то свои стартапы, какие-то свои решения и из общения с этими студентами я понял, что есть какие-то недостатки, которые им бы, хотел, им бы надо было покрыть на самом деле. Потому что наши стартапы, как вы видели, они все-таки стреляют, они достаточно успешные, и было бы неплохо, если бы вы следовали каким-то правилам. Первое, не бойтесь ошибаться. Допустим, у многих из вас, возможно, то, что вы сейчас делаете, это какой-то первый стартап. Он может не стрельнуть. Это вполне нормально. Повторите, повторите еще раз пересмотрите этот стартап, запустите его еще сделайте это 3, 5, 6, там. у вас не получилось, посмотрите еще на какую-то другую эрию, запустите следующее. Очень простой пример. Один мой очень хороший друг, девелопер, за свою жизнь запустил, не бойтесь, это не страшное число, 1400 с чем-то игр. И где-то вот та, которая была за 1400, она выстрелила. Она принесла ему неплохо, я быстро. Она ему принесла неплохие дивиденды, он счастлив, он доволен. Он старался, он повторял, ему было это интересно. Интересуйтесь тем, что вы знаете. Второе. Мы участвовали буквально недавно тоже в этом конкурсе стартапов. Половина ребят, которые участвуют в стартапе, не знали, кто их фокусные группы, на кого они рассчитаны. В первую очередь знаете своего клиента, организуйте свою фокусную группу попытайтесь найти людей, которым будет интересен ваш проект, а не просто делайте проект, думая как-то о ком-то,